always have questions when I'm reading. But no, not Для now. Гурудев рядом нет никаких вопросов. Question coming. What are your question? Вопросы какие-нибудь задайте, вот, хотя бы маленькие, Гурудев может там честно отвечать. Okay, Maharaj. Why it's written what direct Sakshat Darshan is much better than Darshan in meditation? Переводите. Вопрос переведи. Я спросил, почему говорят, что Даршан глазами, то есть непосредственно, ценится выше у вайшнавов, чем Даршан внутреннего во время медитации. Gopkumar, when he arrives and Janalok and Tapalok, Однажды, когда Гопа Кумар оказался на Джаналоке, а потом Тапалоке, and that time Gopkumar meet with them, that Gopkumar he is not happy. тем не менее, он там не был счастлив. That time they also told, hey Gopkumar, why do you want to go here? You stay here. И мудрецы Тапалоки сказали: Гопа Кумар, ну что ты мечешься? Просто сиди здесь, занимайся медитацией. Always we also meditate to Lord. Мы постоянно медитируем на Господа. Eh? Because if you want to take darshan to Lord, not your material eyes. Невозможно увидеть глазами, материальными глазами Господа, Because Lord is transcendental. поскольку Он трансцендентен. Eh? And in your material senses, you cannot see to Him. Этими материальными глазами Его невозможно воспринять. And you cannot realize with your material senses. То есть Он непостижим для материальных чувств. अतः श्रीकृष्ण नामादि न भवेर ग्राह्य इंद्रिय सेवन मुखे जिहादु स्वयं स्फुरतवित्तद कृष्ण नाम रूप गुण that is the transcendental and there are no difference Krishna name रूप गुण same. В этом стихе говорится, что святое имя Кришны, Его качество, Его образ одеяния, все это не отлично от самого Господа. You have to take darshan to Lord with your transcendental senses. Поэтому даршан Господа, то есть видеть Господа, можно лишь своими трансцендентными чувствами. So that time the residents of Janalok and Tapalok, they also told, look, we meditate to Lord, then your meditation, you can see to Lord. Вот смотри, они сказали ему, то есть Гопа Кумару, мудрецы Тапалоки, мы занимаемся медитацией, и мы в медитации созерцаем Его. But in this context, Srila Sanatana Goswami Pad explained, Наш Шрила Санатана Госвами в этом контексте объяснил, devotee, those who are the devotee of Krishna, they want to take direct darshan to Him. он говорит, что преданные Кришны хотят Его увидеть непосредственно своими глазами. Meditation darshan, say, what you meditate, Lord you manifest in front of Him. С одной стороны, те, кто медитирует на Него, Он тоже предстает перед ними. But even to meet with direct, that time you can also direct serve to Him. According to His desire, you can serve to Him. Но когда Господь появляется перед глазами, тогда появляется возможность непосредственного служения Ему, своими остальными чувствами. But how to direct take darshan to Lord? Но как обрести непосредственный даршан Господа? That time need your transcendental body, that is Sachidananda Vigraha. Означает, что в этот момент нужно обладать своим трансцендентным телом. Because Lord body also Sachidananda, Isvara Paramakran Sachidananda Vigraha, Anadi Radhi Govinda Sarva Karana Karana. Lord body is what? Transcendent, Sachidananda Vigraha. Тело Господа трансцендентно, как говорит Господь Брахма, Ишвара Парамакришна Сачитананда Виграха, его тело трансцендентно. Dhruva Maharaj also he meditated and performed hard austerities. Dhruva Махарадж также совершал аскезы, And Lord gave him darshan. и Господь даровал ему даршан. Actually, Dhruva is thinking, I am looking with these eyes. И он думал, я вижу его своими глазами. And he's thinking, I am looking with my material eyes. This is not true. Я смотрю на него своими материальными глазами, но это не так. Actually, Lord gave His mercy. Then all his senses became that tadatma bhav. Tadatma bhav. Тадатмабхав. То есть, благодаря милости, благодаря силе Верховного Господа, его чувства обрели качество Тадатмабхав. Tadatma bhav means oneness
with the potency with the Lord. То есть они стали едины с силой Господа. Just give an example, iron Обычно Ачарья приводит пример с железным прутом. put in the fire, Если его поместить в огонь, then iron become hot. тогда он станет таким же горячим, жгучим, как огонь. That red iron, hot iron, you put anything, they burn everything. И если им прикоснуться к чему-либо, он подожжет это дерево, там, бумагу. In the same way, one who performs bhajan and sadhana, and then his body will become the tadatma bhav, oneness with the potency of Lord. И тот, кто занимается чистым преданным служением, благодаря милости и энергии Господа, его чувства становятся тадатмабхав, то есть едиными с его милостью, его энергией. So that means Dhruva, he meditated and took darshan to Lord Narayan. Так Друва получил даршан Господа Нараяны. And with his tadatma senses. То есть чувствами, которые стали тадатма. But those are devotees, direct want to say with his transcendental body, to see. That those are devotees, they want to, Suddha Bhakta, had devotee means Suddha Bhakta, they want to take darshan to Lord with his own transcendental body. И чистые преданные Шуда Бхакты хотят увидеть Господа с помощью своего трансцендентного тела. And with his transcendental body, he can direct serve to Lord. И они смогут в своем трансцендентном образе служить непосредственно Господу. Tadatma bhav not always stay. That is called unstable. Но вот это состояние, которое прежде было описано как тадатма, оно не постоянно. That I gave the example, iron. When iron put in the fire, then the heat of the fire inside in the iron. Then after a few hours, the iron will become Cold. Если мы напитаем железный пруд энергией огня, он будет действовать как огонь, но через несколько часов он снова остынет. So for this regard, that those are devotees of Lord, that devotee means Suddha Bhakta. They want to take darshan, direct darshan to Lord. И чистые преданные хотят получать непосредственно даршан Господа. And with his transcendental body, then he direct serve to Krishna. И своими трансцендентными чувствами хотят непосредственно служить Ему. In your meditation, you cannot direct serve to Lord. В медитации невозможно служить непосредственно Господу. Just in certain time you meditate and remembering these things. Человек может в медитации, то есть человек может медитировать, помнить о Господе. For this regard, they want to direct meet with the Lord, and all the mood automatically manifest in your heart. И в момент созерцания Господа необычайные экстатические эмоции проявляются в теле такого преданного. So for this regard, Narada Rishi, he took darshan certain time. По этой причине Нарада Риши неоднократно получал даршан. Lord mercifully gave him darshan. Господь милостиво даровал ему свое видение. But that time he did not serve anything. Но в тот момент, means in meditation. In his meditation, that time he directly. Да, то есть он получал даршан в медитации Верховного Господа, но в тот момент он не мог ему служить. Then he fainted. Поэтому он терял сознание в разлуке. And when Narada Rishi turned back his consciousness, И когда он вернулся в сознание, then he remembered Lord Beautiful Form. он вспомнил прекрасный образ Господа. Asked Lord, again, please give me darshan. И он просил Господа, пожалуйста, даруй мне свой даршан. But Lord told, no. А Господь сказал, нет. When you will give up this material body and come in my abode Vaikuntha Dham with your transcendental body, that means what is called Atma Deha. Then you can see to me. Но Господь ему ответил, нет. Он сказал, в этом материальном теле ты не сможешь меня больше увидеть. Когда ты обретешь свое духовное тело, Атмадеху, и в нем вступишь в мою вечную духовную обитель Вайкунху, тогда ты сможешь меня увидеть. So for this regard, those the pure devotees, they want to direct serve to Krishna, direct meet with this. Вот в этом отношении, по этой причине, чистые преданные хотят непосредственно видеть и служить Господу. Their meditation, in this meditation, they don't want to serve, they want to direct to serve to Krishna. Они хотят не просто в медитации видеть Господа, они хотят его видеть непосредственно и служить Ему. And meditation is always in a state. That sometimes you meditate, sometimes you forget.
И медитация также это состояние, которое не столь стабильно. Eh? So direct to they meet with Lord. And it's correct, understand, you told this meditation not stable at all. Not always saying you meditate when you how to meditate. Some certain time you meditate. You Да, chanting the то есть mantra. медитировать можно лишь какое-то время. Just you are sadhak. То есть это неестественное When состояние, в you котором можно chanting your жить Gayatri постоянно. mantra, Gopal mantra, you meditate. Например, вы повторяете свои That гайтри Гопала meditate you мантры. on certain time. И вы повторяете определенное количество мантр. Yeah? Okay, those are certain many hours. How many hours? Ну хорошо, вы повторяете их много часов. Ну сколько часов? С утра до вечера. Not certain hours. Несколько часов. Then again you have to come back this body and this. А потом снова нам будут вернуться в обычное состояние сознания. But when you get the transcendental body, Но если вы полетите свое that's трансцендентное the тело, Atma Sarir. это называется Атма Шарира, Then you direct to serve to Krishna. тогда вы сможете непосредственно служить Кришне. What this regard devotee, they want to direct. Вот to почему devotee. они хотят, преданные хотят непосредственно видеть Господа, служить Ему. We see also in Billamangal Thakur also. Также Биламангал Такур, Lord also gave darshan to him. Господь даровал сударшин ему, But Billamangal Thakur, he is not happy. но он не был счастлив. Because that time you cannot direct to serve to Krishna. Потому что он не мог непосредственно служить Bhagavad Кришне. Seva means is what? How to serve to God, Lord, need that kinds of body. That is called Bhagavad Upajogi Seva Deha. Бхагават Сева, то есть служение Бхагавану, подразумевает наличие соответствующего тела для служения. Я не смогу повторить термин, который обозначает это тело. This is also Бхагавату по йоге сева. Bhagavad Upayogi Upajogi Seva. Да. and Bhagavad Upajogi Deha. That's Seva. Бхагават Упайоги Дева. With that body you can serve to. Только с помощью такого тела можно служить Верховному Господу. This is the process. Meditation, certain time, not always you can do. А в медитации это не постоянно. There is a certain time, many couple hours, these things. Это может занять несколько часов, но не постоянно. But when you get there, the body, transcendental body, and Sachidananda Vigraha, then with the Sachidananda Vigraha you can serve to direct to Krishna. Но в трансцендентном теле можно служить непосредственно Божеству. So for the regard, those who are devotees, Suddha Bhakta, they want direct to take darshan to Lord. Вот почему преданные хотят видеть Господа. Maharaj, can I ask a question? You mentioned Bilamanga Thakur. What is his rasa? Some acharyas mentioned this. Yeah, in the written Some devotees. evidence. Bilamangal, yes, in the Bilamangal Thakur, and in the commentary also clearly explained. Here it's called, what is called? Krishna Paksha Gopi. Кришна Пакша Гопи. Я спросил Пачапат Махараджа, в какой раз и служит Биламанга Тхакур, потому что я не встречал упоминания. Он You говорит, can ну, see есть, Saranga Ranga Datika. у него есть книга и есть комментарии к ней. Gopal Bhatta Goswami's that commentary, there is Saranga Ranga Datika. Вот, Гопал Бхатта Госвами написал комментарий на его книгу Биламан Тхакура. It И он говорит, что Биламан Тхакур относится к категории Кришна Пакша Гопи, то есть он в группе Кришны, те, чье настроение больше тяготеет к Кришне, чем Шримати So Радхи. for this regard, in Krishna Karnamritam, actually mostly glorify about Krishna. Например, еще одно доказательство, Кришна Карнамрита, это работа, книга Биламана Тхакура, она в основном прославляет Кришну. But Srila, what is called, Gopal Bhatta Goswami in the Saranga Rangada Tika commentary, name is Saranga Rangada Tika. Шаранга Рангада. Rangada. Рангада. Комментарий to what? Commentary Биламана Тхакура. Bilamangal Thakur. Кришна Krishna Карнамрита. Karnamritam. Krishna Karnamritam commentary is name Saranga Rangada Тика. Tika. Saranga Rangada. Шаранга Рангада. Тика. So he is written, he is called the Krishna Paksha. И вот он в комментарии, то есть кто он, Гопал Бхатта Госвами написал, что Биламанга Тхакур является Кришна Пакша Гопи. Three types of gopis. One is Krishna Paksha Gopi, one is called Ubhay Paksha Gopi, another is called Radha Paksha Gopi. Кришна Пакша, Рада Пакша, Убай. Ubhay Paksha. Упай. Ubhay means both. То Both есть, they love both Radha and то есть те, кто на стороне Кришны, Гопи есть, те, кто на стороне Шримати Радхики, и те, кто равно относятся к ним. Understand? Krishna Paksha Gopi, who are the Krishna Paksha? Those are intense and inclined their mood toward Krishna. Кришна Пакша Гопи, те, кто склонны больше к Кришне. Like Dhanista, Binda, Bindarika,
They are called Krishna Paksha Gopi. Вот эти, Даништы, например, Dhanishta, Brinda, Vrinda. Brindarika. Вриндадика. The Gopi's name is there. Есть такое имя одной гопи. А Чандравали говорит? Huh? Чандравали? Чандравали. Чандравали Через- Олса? This is not a name of Chandravali. Krishna Paksha Gopi. Вот это Кришна Пакша гопи. And then Ubhay Paksha. Ubhay. Ubhay means both. Убхай означает оба. That means 8 Sakhi, Lolita, Visakha, they are called Ubhay Paksha Gopi. Вот Лалита и Вишака, это не вот такие гопи. That means they love both Они любят Radha обоих. and Krishna. И Радху, и Кришну. They are called Ubhay Paksha Gopi. Поэтому их зовут Убхай Пакша. And Radha Paksha Gopi, those who are completely inclined their heart, only one pointed with Srimati Radhika. И That есть is called Рада Manjari. Пакша гопи, те, кто полностью сосредоточен на служении Шримати Радики. Они полностью всецело на ее стороне. Again, Srimati Radhika's 5 types of gopis also there. И также есть еще деление на 5 групп. What is called? Sakhi, Nitya Sakhi, Pran Sakhi, Prishta Sakhi, Prana Prishta Sakhi. Вот. Sakhi, Nitya Sakhi and Prana Sakhi. That is called the Manjari mode. Нитья Саки и Прана Саки. Это настроение Манджари. Answers. Sakhi, Nitya Sakhi, Prana Sakhi, Prishta Sakhi, Prana Prishta Sakhi. Prana Prishta Sakhi, that is called Lalita Vishakha. Прана Прешта Саки, к ним относится Лалита и Вишака. And Nitya Sakhi, Prana Sakhi, they are called Manjari's mode. Нитья Саки, Прана Саки, это настроение Манджари. They are one special mood that is called Bhavollas Roti in their heart. В их сердцах особое настроение, называется оно Баваласа Май. Bhavollas Roti. А Баваласа Рати. You read Ujjwal and Mani Grantha, then understand. Если вы прочтете Уджвал Ниламани, вы поймете. Otherwise, just listen the name of this. Иначе вы можете просто послушать. Actually, this thing I also explain in my book, what is called Jewels of the Heart. Я объяснил это в своей книге, называется «Сокровище сердца». The Jewels of the Heart, you can read, then understand and mention what is the meaning of Bhavollas Roti and this, everything. Я объяснил эти термины там в этой книге, такие как Баваласа Рати. So 3 kinds of Sakhis of Srimati Radhika. One is Krishna Paksha Gopi, another is called Radha Paksha Gopi, another is called Ubhay Paksha Gopi. Итак, 3 категории гопи. Then again Srimati Radhika 5 types of gopis: Sakhi, Nitya Sakhi, Pran Sakhi, Prishta Sakhi and Prana Prishta Sakhi. И есть еще вот эти 5 категорий. Гопи Шримати Радики. Прана Саки, Sakhi, Саки, Nitya Нитья Sakhi, Саки, Sakhi, Nitya Sakhi, Pran Sakhi, Prishta Sakhi, Prana Prishta Sakhi. Саки, Нитья Саки, Прана Прешта Саки. Прешта Саки, Прана Прешта. Прешта Саки, Прана Прешта Prana Саки. Prishta. Прешта, and then Прана Прешта. Understand? This is the thing. So in this way, they are inclined. The Manjari's mood is means here. There's a pran is Nitya Sakhi and Pran Sakhi. They are called Bhavollas Rati. The Srimati Radhika, all mood automatically manifested in their heart. Те, кто относится к категории Нитья Саки и Прана Саки, в их сердцах проявляются все настроения Шримати Радики. Естественно. Understand? Manjari Bhav means is what they said. Manjari Bhav means Srimati Radhika's all the mood, everything here, automatically manifested in the heart. Что означает манджари? Манджари означает, что в их сердцах постоянно проявляется настроение Шримати Радики. Because Manjari Seva means this way. Потому что так совершается манджари Because сева. these Manjari, they absolutely everything, they know the heart of Krishna, the heart of Srimati Radhika. Они знают сердце Кришны, они знают сердце Шримати Радики. Even Krishna meet with Srimati Radhika, and that things automatically are manifested in their heart. И когда Шримати Радика встречается с Кришной, все, что происходит, проявляется в их сердце. Actually, Manjari, they actually they are called the reflection of Srimati Radhika. Про них говорят, что они отражение Шримати Радики.
Understand? As like your body and your reflection, non difference, same. Знаете, вот как если вы видите отражение своего тела, можно считать, что отражение не отлично от тела. Then, if Krishna touched the body of Srimati Radhika, then Manjari automatically has same feeling in their heart. Когда Кришна касается тела Шримати Радхики, в этот момент Манджари чувствует это прикосновение. For this regard, Srila Raghunath Das Goswami, he wrote one verse and glorification about Rupa Manjari. В связи с этим есть один стих Вилапа Манджали, который написал Шрила Рагунатас Госвами. And Tam Rupa Manjari Pratita Pure Osmin. Hey Rupa Manjari, that Raghunath Das Rati Manjari. He's written Tam Rupa Manjari Pratita Pure Osmin. Hey Rupa Manjari, I know you are very chaste lady. В этом стихе Рати Манджари обращается к Рупа Манджари, говорит: о, Рупа Манджари, я знаю, это очень целомудренно. And you are one pointed with your husband. Ты полностью верна своему мужу, Because you are chaste lady. поскольку ты целомудренна. And you never see the face other than what is called? You never see the face other you never see the face of your husband other than. Ты никогда не смотришь в лица никого, кроме своего мужа. But I know few days your husband is not in your house. Но я знаю, что уже несколько дней твой муж не дома. She has gone somewhere. Так он куда-то отправился по делам. But you are staying alone in your house. И ты одна живешь в своем доме. But I am looking one spot marks on your lips, reddish color. Но я Your lips. вижу красную отметину на твоих губах. That time she is also joking this word. Oh, maybe your lips as like the Бимба фрукт. Бимба. Помогает. As like the color pomegranate. Seed of the pomegranate. Это напоминает по цвету гранатовое зернышко. Oh, maybe one big parrot came. Должно быть какой-то большой попугай. And the parrot is thinking your lips and as like a reddish color seed of the pomegranate. Он перепутал твои губы с такого красивого цвета с гранатовыми зернышками. Oh, that parrot must be also touch your bimbodharadhrashta. Должно быть, он коснулся твоих губ. So for this you get the spot mark coming. Вот откуда этот знак. You understand? This is the joking and laughing. Это шутка. Actually, why this spot mark is coming in the lips of Rupa Manjari? Откуда там появился на губах Рупа Манджари этот след? Because here is thinking, those who are Manjaris, they never direct meet with Krishna. Ведь они никогда не встречаются непосредственно с Кришной. And Krishna can't do also embrace and kissing to them. They are very strict. Они не позволят Кришне приблизиться к себе и пытаться обнять и целовать их. They are only one point of Srimati Radhika. Они всецело отдали себя служению Шримати Радхики. Manjaris, they never independently meet with Krishna. Они никогда независимо не будут встречаться с Кришной. But when Krishna embraced or kissing to Srimati Radhika, and that same things also manifested in their body. Но когда Кришна встречается с Шримати Радхикой, обнимает, целует ее, все это проявляется в их телах. That means Krishna what is it called? Kissing the lips of Srimati Radhika and same spot mark in the lips of the Manjari. Вот почему, когда Кришна целует Шримати Радхику, тот признаки этого поцелуя проявляются на губах Манджари. Understand? So Rupa Manjari is this spot mark on her lips. Вот откуда на губах у Рупы Манджари появился этот след. But question is coming. Rati Manjari she has or not? This spot marks on her lips or not? И тогда возникает вопрос, а если этот след на губах Рати Манджари? Because all Manjaris, and when Krishna kissing and in the lips of Srimati Radhika, and all the spot mark is there, all those Manjaris in there. И когда Кришна целует Шримати Радхику, признаки этого поцелуя проявляются на губах у всех Манджари. But they are not looking their own self.
Но они не Or смотрят на themselves. себя. They are looking to each other. Oh, you're here. Они смотрят друг на друга и говорят, You understand this? Or maybe you say, I have, you have also. То есть они понимают, если у меня есть, значит у тебя тоже есть. Sometimes Bhaktivedanta Prabhupada, he gave very nice example. Бхактисиданта Сарасвати Прабхупад приводил следующий прекрасный пример. When British government ruled in India, Когда британское правительство управляло Индией, one British judge, один британский судья, he also made very friendship with one Bengali lawyer. Один британский судья подружился с адвокатом из Бенгалии. So they have both love and affection and friendship each other. И они у них была очень такая близкая дружба. But after few years, the British judge had to return back to his country, what do you mean? London, UK. Однажды этому британскому судье нужно было вернуться снова в Лондон, в So Англию. when the farewell is going on, farewell, man, Прощание. go back. То есть, и так они прощались. Understand? Farewell, understand? I have to leave this country, but leave this job. That is called farewell celebration. То есть праздник прощания проходил. That time British judge, he told his friend, И тогда британский судья сказал своему другу, адвокату местному, I will return back my country, but I heard in your Bengal many kinds of what is called Delicious fruits. and fruits, many kinds of fruits. да, я возвращаюсь, он сказал своему другу, я возвращаюсь к себе в свою страну, но я слышал, у вас тут очень много вкусных фруктов есть. So you can give one tropical fruits for me. И ты можешь мне подарить какие-то фрукты? Fruits, you know. And that time the Bengali lawyer, he brought one jackfruit, very nice, beautiful jackfruit. И тогда этот бенгальский адвокат принес ему очень хороший джекфрут. Understand? London no jackfruits. В Лондоне не растут джекфруты. They don't know what is a jackfruit, how to eat. И они не знают, как его кушать. So that Bengali lawyer, he gave the judge that jackfruit. И так он подарил судье джекфрут. But that day, it was his last day. His office, last day of farewell office, no? То есть Farewell последний день celebration. прощания. But that the British judge has long beard and mustache. А у этого британского судьи была большая борода, усы, солидно так все. When he saw that the jackfruit, he think I have to be very sweet smell coming. Он подумал, когда увидел джекфрут, он так приятно пахнет. But he did not know how to eat that the jackfruit. Но он не знал, как его есть. Just he opened, then he saw sweet smell coming, and all seeds are very nice, beautiful. Он его разрезал, открыл, увидел там приятный запах, красивое все это, семечки там есть. Then he start to eat. И он начал кушать вот так. Understand? As like something you are eating a mango, just open the skin and. Знаете, как манго кушают. So in this way, the British judge, he ate that the jackfruit. И так он ел этот джекфрут. But if you open the jackfruit, there's some glue coming, you know. А вы знаете, если джекфрут разрезать, там появляется клейкое вещество. And that glue completely stuck in his Beard, mustache. mustache. И этот клей склеил всю его бороду и усы. Then he washed with the water, Он пытался помыться, but not going. но это не уходит. Then he put the soap. Когда он взял мыло, If you just put the soap, then also more stuck. оно от мыла еще больше затвердело. If you see the glue of the jackfruit is stuck, you put the soap and the more stuck. Это опыт такой у нас есть, что если кто-то вымазался в этом клее, если пытаться мыть его с мылом, этот клей еще больше твердеет. Then what will do? Time is almost, you have to go. А у него время, пора ехать. Then what will do now? И что ж делать? Then he called his friend. Он позвал своего друга. Hey, you gave me that very nice, sweet, delicious
Jackfruits I ate. Ты дал мне такой вкусный, прекрасный фрукт, и я его съел. But now I have big problem. Ну, видишь, большая проблема. So how this look, my what is called? Mustache and everything is completely stuck. I cannot remove. Ну, у меня сейчас проблема, у меня там все усы, борода все склеилась, я не знаю, как это все смыть. What will do now? Что же мне делать? That time that Bengali lawyer told, only one process. И бенгальский адвокат сказал, есть только один способ избавиться от этого. You have to shave. Вот, тебе нужно побриться. Then he shaved his head, mustache, everything. И он был вынужден побрить голову, усы, бороду. Understand? Shaved his head, mustache, and beard, everything. Все сбрил. Because there are no any other process. Нет другого метода избавиться. So when he came in his office, И когда он прибыл в свой офис, and his client came. Клиент. Клиент, да? И один из его клиентов пришел к нему. And that client also he shaved his head and everything. Он тоже был побритый. Actually, that client, according to a Bengali tradition, if your father, mother will die, understand, at that time of what is called funeral shraddha, you have to shave. В Бенгалии есть традиция, поминальная традиция, когда умирает кто-то из близких родственников, отец, мать, брат, они бреют голову, мужчины бреют голову. So for this regard, that Bengali client, he cleaned his head and shaved his head and most everything. И вот этот бенгальский клиент, который пришел к нему, к этому судье, был побрит. When the judge saw to him, и когда судья увидел его побритым, then he shouted, "Hey, तुम भी कटहल खाई हो? Have you eaten jackfruit?" И он сказал судья этому бенгальскому клиенту, ты тоже съел джекфрут? That means I ate jackfruits, so I cleaned. Я съел джекфрут, и я пришлось побриться. So you must also do Ты тоже, наверное, съел джекфрут. Look this thing. That here this example. Roti Manjari, she has the spot marks on her lips or not? Итак, вопрос, есть ли у Рати Манджари это отметина? And Rupa Manjari, she has. У Рупи Манджари есть. But Roti Manjari, she is very clever. Но Рати Манджари так разумно. So for this, she jokes with Rupa Manjari. Она шутит с Рупой Манджари. Tam Rupa Manjari patita pure osmin. So why this is coming? Maybe one big parrot. Here parrot means is what? Krishna. Она сказала, должно быть, это один большой попугай укусил тебя. То есть Кришна. So this was the joke. Таковы So I am saying because those are Manjari's mood, but Manjari seva, Manjari's form is this way. Whatever Srimati Radhika meeting with Krishna, then all things also reflected in their mind and heart, everything. Even physically and also and mentally. Everything is manifested in the heart. Манджари их настроение, их преданность Шримати Радхике такова, что все, что испытывает Шримати Радхика, все проявляется в их уме и в их теле. Actually, Manjari is modified, and for this reason, Manjari is very. Just give an example. I think Prabhupada Saraswati or somewhere give very nice example. As like on Bina. Bina, understand? In the any of the string, you touch, then one corner to another corner, automatically the sound is, the vibration is coming. Just by touching. Touching. Есть такой инструмент, Прабхупада Сарасвати приводит пример с музыкальным инструментом вина. Там много струн, и где бы ни коснулся этой струны, звук будет извлечен. Вибрация идет по всей струне. This side and string. Вы можете коснуться в любом месте, вибрация будет пойти по всей This струне. vibration coming with this corner also. This side to the automatically. Достигнет. And they're making sound. And you also, according to the rhythm, what you will do, and this also comes. In the same way, if Krishna touched the limbs of body of Srimati Radhika, and same reflection, same thing also in the
body of and mind of Manjaris. Because Kaya-Vyuha. Eh? Kaya-Vyuha. Yeah, that is И точно так же здесь, когда Кришна касается тела Шримати Радхики, это чувство, это Аристотель касание проявляется в телах всей Манджари. Lalita Vishaka cannot do this. They cannot get these types of things. Ни Лалите, ни Вишаки это недоступно. Though they are called the Prana Prashta Sakhi. Хотя их зовут Прана Прешта They are Сакхи. very high level and almost the same level of Srimati Radhika. Они очень близки к ней и почти на ее уровне находятся. Okay. So Manjari's mood, Manjari's bhav, that is called the highest. You cannot understand what is the Manjari. Actual Manjari is what? Non-different chapter. Srimati Radhika. Таким образом, Манджари не отличны от Шримати Радхики. Rupa Manjari. Rupa Manjari means is what? The direct Srimati Radhika's roop form manifest in the form Кто of такая Рупа Манджари? Это непосредственно красота, ее образ Шримати Радхики. Rati Manjari. Rati means deep attachment and love and affection to Srimati Krishna. That embodiment manifests in the form of Rati Manjari. А привязанность Шримати Радхики Кришны, ее Рати Кришны, проявляется, олицетворена в Рати Манджари. So actually Manjari is called non-different from Srimati Radhika and То same. есть Манджари не отличны от Шримати Радхики. And for this regard, their mode is called Bhavollas Rati. Вот почему их настроение называется Баба Уласа Рати. You can read this book, what is called Jewels of the Heart, and explain, and giving many examples, different granthas also. Я очень подробно это объясняю в своей книге «Сокровище сердца», ссылаясь на Грантхи Ачарья. You read the Jewels of the Heart. All your knowledge automatically will come, A to Z. Если вы прочтете, знание проявится, все знание появится в Very вашем nice, сердце. beautiful grantha this, Jewels of the Heart. Очень хорошая книга. If you read Jewels of the Heart, you can see. Если вы прочтете, вы сами убедитесь в этом. Gaur Premanand. Хари-хари-бо! Gurudev, small question about breakfast. What do you want for breakfast? You can make anything. Maybe chapati? Chapati? Possible can do. Если возможно, чапати and Oh, no problem. I have mudi. kitsiri or fried potato. Okay. Fried potato. Жареная картошка. Okay. Гурудев, What is the question? что ты хочешь? Как-то Гурудев сказал, что мы не можем почувствовать и понять любовь Гурудева и Кришны к нам. Нет, наоборот. Мы даже не представляем, насколько любовь Гурудева и Кришны к нам сильна. Можем ли мы вообще когда-нибудь понять, насколько, любовь Гурудева и Кришны? Once Если we можем, то told как? that we could not understand how strong, what the kind of love Krishna and Guru has for us. She is asking, is it possible to us once understand this? Все, хватит. You told, but you could not understand how strong feelings, Krishna's feelings means love, compassion, and Guru's love and compassion to us, towards us. She's asking, is it possible for us in some day to understand this? Yeah, understand. When actually everything you can understand two things. When you completely, absolutely surrender to Guru. Да, это возможно понять. Первое, когда человек, когда преданный полностью предается своему гуру. And second, also when you free from all kinds of anartha nivritti. А также, когда преданный свободен от всех анарт. And because anarthas, unwanted things you heard, you cannot understand. Анархи не позволят понять это. So servicing Guru, Vaishnava, and do bhajan sadhana, then slowly all anarthas remove, then the realization will come. Благодаря служению гуру Вайшнавам постепенно сердце очистится анарт, и тогда придет осознание реализации всего Actually, этого. this is the process. Таков процесс, метод. Take time, not one day. Для этого необходимо время. This is it. Why Mahaprabhu, when he came to Vrindavan,
he stayed in Mathura, not in Vrindavan. Почему Махапрабху, когда прибыл в Раджамандалу, он остановился в Мадхуре, не во Вриндаване в начале? Actually, that is situation, that time, that Vrindavan completely full of jungle. Потому что в то время во Вриндаване в основном были джунгли. And many also, what is called, ferocious animals in there. Также там жило очень много диких животных в этих лесах. Understand? For this regard, Chaitanya Mahaprabhu, he was staying in Akrur Ghat. Вот почему он остановился в местечке, которое называется Акрура-Гат. Akrur Ghat, that is the border of Mathura and Vrindavan. Это граница между Мадхурой и Вриндаваном. But he did parikrama to Vrindavan. Sometimes he used to come, Imlitala, he was sitting in there. And И оттуда он отправлялся на парикраму во Вриндаван. Он садился в Имлитали, повторял там святое имя. Another thing also, explained Bhakti Ratnakar, Grantha, when Mahaprabhu came in Vrindavan, Также в Бхакти Ратнакаре объясняется, что когда Махапрабху прибыл во Вриндаван, and that time Chaitanya Mahaprabhu, he could not hide his own sarup. он не мог скрыть, спрятать свою сварупу. What is his own sarup? Какова его собственная сварупа? Krishna, actually he is Он Krishna. Кришна. Krishna Bahir Внутри он Кришна, снаружи он Гора, но внутри он Кришна. All the stimulation, Uddipan in Vrindavan. Во Вриндаване так много удипан, то есть то, что пробуждает сильные чувства. When Chaitanya Mahaprabhu saw that Vrindavan, and that time he could not hide himself. Когда он оказался в Вриндаване, он больше не мог скрывать того, кто он. Understand? Actually, Krishna has come in this cosmic form of Lord Chaitanya. Why? Because Sri Radha Pranima, 3 reasons. Он пришел в образе читания Махапрабху из-за 3 сокровенных причин. If his Krishna mood is manifest, he cannot realize the 3 moods of Srimati Radhika. И если это настроение Кришны в нем вновь пробудится, тогда он не сможет удовлетворить эти 3 желания. For this regard, Jogmaya arranged, Chaitanya Mahaprabhu should not stay longer in Vrindavan. Поэтому Йога Майя устроила так, чтобы он долго не оставался во Вриндаване. How long Chaitanya Mahaprabhu is staying in Vrindavan? Actually, Chaitanya Mahaprabhu not staying in Vrindavan. He was staying in Akrur Ghat. Поэтому он не находился долго в Вриндаване. Его место, где он отдыхал, где он проводил много времени, это была Акрур-Гат. So, for this regard, Jogmaya arranged. Chaitanya Mahaprabhu have to soon return back Vrindavan to Jagannath Puri. Поэтому вскоре он вообще вынужден был оставить Вриндаван, отправиться вновь в Джаганнатхапури. Also, there are many reasons. Also, Mother Sachi Devi, she told to Nimai, Также была еще одна причина, потому что такой был приказ, так don't сказать, stay longer in желание Vrindavan. мамы Шачи. Она сказала, пожалуйста, не оставайся в You have to Вриндаване. stay in Jagannath Puri. Ты должен оставаться в Джаганнатхапури. Matri Bhakta Siramani Sri Gaura Sundar Matri Agga Pali Vare Rahe Jagannath Puri. Chaitanya Mahaprabhu, so much love and affection, his mother Sachi Devi, Майтри Бхакти. Matri Bhakta. Майтри Бхакти. Поскольку Шри Чайтанья Махапрабху очень предан своей матери, по этой причине он следовал ее слову. For this Lord Chaitanya Mahaprabhu did not stay in Vrindavan. Поэтому он не оставался в Вриндаване. And when Chaitanya Mahaprabhu came in Akrur, Imlitala, Когда он находился в Имлитале, then Chaitanya Mahaprabhu cannot tolerate the same separation mode of Vrindavan. он не смог вынести настроение разлуки. Same trees, same everything is there, but no Leela is not there. Там There is те no же Radha, деревья. no Gopi, no. Но нету Кришны, нету Гопи. You understand? Dham is here, but not his parikar, not his Leela. Он видит свою даму, но он не видит своих парикаров, своих спутников. 3 types of dham, Lord, 3 types of dham. Есть 3 вида дхама One is Господа. called Prakat dham, Праката дама, проявленная дама. and one is called Aprakat dham, А пракат дама, непроявленная дама. and another is called Dissaman Prakat. И третья Дришьяман дама. Dissaman dham. Dissaman means the place is there. То есть Дришьяман означает, там есть некое место. And same Radhakunda, same Samakunda, same all these Giriraj Govardhan, but Leela is not there.
Там Гирирадж есть, Рада Кунда, Шьяма Кунда, но Лил нет. Even not associates are not there. И нет спутников его. Now you are going to Vrindavan. И сейчас он вновь, сейчас мы Вриндаван. Which Vrindavan are you going? И вот мы отправляемся в Вриндаван. Какой Вриндаван мы отправляемся? I told, see, dhams of Lord. Я только что назвал 3 вида Вриндавана. Prakat, Aprakat and Dissaman. We are going to Drishaman Vrindavan. Now actually we are going to Dissaman Prakash Dham. Мы отправляемся в Дришьяман Пракаш Вриндаван. Do you understand? This one visible. You can see that spot. Потому что он place. видим. Same place. Radha Kunda, Sam Kunda. Understand? Same Giriraj Govardhan. Giriraj Govardhan not changed. Same Giriraj Govardhan. Это тот же Гавардхан, он не изменился. Maybe some, what is called, circumstance change. Может, некоторые обстоятельства поменялись. Before the path is very rural path. Now you can see very nice, beautiful path, rural path and road. Дорожки. Раньше были там тропинки, просто грунтовые тропинки, дорожки, а сейчас там асфальт. About 35 years, 40 years before when I came to Vrindavan or Navadvip, what is called, Giriraj Govardhan, we saw, now we see completely different now. Например, 35 или 40 лет назад, когда я оказался первый раз у склона Гавардхана, то, что я видел, и то, что сейчас несколько отличается. 30 years or 35 years before when I came in Vrindavan, see how beautiful Jamuna, now Jamuna is different. То, какой я видел Ямуну 35 лет назад, она была такой красивой, сейчас она отличается. Now very difficult to take Achman in the water of the Jamuna. Completely black color water and many also insects. Сейчас невозможно принять ачаман водой Ямуну, и там какие-то насекомые плавают, вода какая-то темная, мутная. 35 years when I came in Vrindavan, I saw how nice, very beautiful Jamuna. А 35 лет назад вода была чистая, кристально чистая. And that time also road, very simple road, rural road. И тогда и дороги тогда были очень простые, грунтовые. And now government or they are doing many construction. Но правительство там сейчас понастроило всего подряд. Now you can actually real Vrindavan you cannot see also. То есть мы не можем видеть настоящий Вриндаван. Most they also cut the trees. Они вырубают деревья, Building. строят большие здания. And many also companies coming, builders, they are coming. Многие компании начинают там строить свои заводы, представительства. Now look like, what is called? Big city. И сейчас там все превратилось в большие города. Just I told you, 35 years before, what did I see? And now what I am seeking, looking. То есть я вижу огромную разницу между тем, что я видел 35 лет назад, и то, что сейчас. So Chaitanya Mahaprabhu, when he came, there Vrindavan, already 5,000 years passed. Когда Махапрабху прибыл в Вриндаван, уже прошло 5000 лет. So everything also changed. Spot is there, same Jamuna is there. Уже так много изменилось. Места на месте, деревья на месте. But completely different. Но уже есть разница. But Uddipan is there. Но Дипаны по-прежнему там. And same Jamuna, Ямуна та же. same Bangsi Bhat, Тот же Вамшиват. Radha Kunda, Рада Shama Кунда, Kunda. Шама Кунда. Look there. So Chaitanya Mahaprabhu, when he came and saw these things, then there's so much stimulation coming there, Uddipan. Поэтому, когда Махапрабху оказался, там было так много Удипан, которые взволновали его сердце. Sometimes Chaitanya would jump in the water of the Jamuna. Иногда он прыгал в воду Ямуны. And 5 to 6 hours he was under the water of the Jamuna. Он находился по 5-6 часов под водой. You can imagine, Chaitanya Вы можете это Mahaprabhu, представить? Chaitanya explained this. Это объясняет читание Чаритамрита. How many hours you can stay under the water? Как много вы можете провести времени под водой? Chaitanya Mahaprabhu, then 2-3 hours, 5 hours you are under the water. Он по несколько часов находился под водой. Then sometimes Chaitanya fainted. Иногда он терял сознание, Sometimes he is crying. иногда он плакал. Then why is he crying? Because here is all the trees, all these things, but not my hair, Parikal here. Он видел свою обитель, деревья, но не видел I своих am спутников. Krishna, but no Radha, no Lalita, Я Vishaka, Кришна, но где Лалита, где Вишака, где Радха? no Nanda, Yashoda. Ни Нанды, ни Ишоды. So Chaitanya Mahaprabhu completely fainted.
Поэтому в разлуке он терял сознание. So Balbhadra Bhattacharya, he realized, oh, if Chaitanya Mahaprabhu stay in Vrindavan, maybe he will be soon disappear. Who realized? Balabhadra Bhattacharya. Балабхадра Бхаттачарья, к нему пришло понимание, что если Махапрабху продолжит находиться там, он вскоре уйдет из So этого мира. Balbhadra Bhattacharya, he turned back Chaitanya Mahaprabhu Vrindavan to Jagannath Puri. И поэтому он постарался его вернуть обратно в Пури. Yeah? Also another lila. Yeah? एक कार्य प्रभु करें 5-7. That is one lila also directed another lila also. Одна лила переходит в другую, ну, превращается в другую лилу. How to meet with Rupa Goswami, Sanatana Goswami, Rupa Siksha, Sanatana Siksha. That to be. Встреча с Санатной Госвами, с Рупой Госвами. Одна лила переходит в другую лилу. Yeah? This lila also. Court Prema. Хари Хари Боль. Okay, sure. Now concentrate. Yeah? Yeah? Then again Harikatha. Yeah. 8, 11. Yeah. Kirtan.